Стоит ли выбрать новый электрический C-класс вместо версии с ДВС? И насколько он хорош в сравнении с недавно представленным BMW i3? Мы изучим стратегии этих разных конкурентов и все, что вам нужно знать об экстерьере, интерьере и технологиях. С вами Томас Авточувство. Смотрим в 4К во весь экран и во всю длину. Поехали. Начнем с передней части электрического C-класса. Как его здесь называют? Перед нами версия MG Line Plus с пакетом Night Package, что означает отделку контура этой огромной решетки радиатора темным хромом. Она закрыта, но ее дизайн отсылает к ретро-стилю. Здесь предусмотрена подсветка отдельных точек внутреннего контура, а также самой звезды. В Европе светится только это, а вот в Северной Америке, например, добавляется еще и светящееся кольцо. Все дело в местном законодательстве, а не в прихотях производителя. Исполнение MG Line и MG Line Plus выделяется особым графическим рисунком в нижней части воздухозаборников. В качестве опции доступны фары Digital Light. Это матричные светодиоды со звездным узором внутри. Они вообще активно играют с темой звезд, а синие элементы как раз указывают на то, что перед нами оптика Digital Light. Прямо здесь нас ждет эффектный момент. Я слегка нажимаю на логотип Mercedes, затем отпускаю, и вот он, передний багажник. Механизм открывания весьма любопытный, но пользоваться им определенно удобно. Места тут хватит не только для зарядного кабеля, здесь также лежат отличные премиальные коврики. А вот так выглядят зазоры для фиксаторов в американской версии багажника. В США действует правило, у человека не должно быть даже мысли залезть внутрь, так что это вопрос безопасности. Но по крайней мере здесь, в Европе, наши багажники свободны. Свободу передним багажником. Вот так. И снова закрыто. Этот цвет называется лаванда. Да, Либо он наверняка понравился. Porsche в своей линейке называет такой оттенок прованс. В общем, выглядит определенно элегантно. Здесь отлично виден классический силуэт седана. Эта машина на 13 см длиннее, чем C-класс с двигателем внутреннего сгорания. И большая часть этой прибавки, 10 см, ушла в колесную базу. Но сразу скажу, места для ног здесь будет не намного больше, чем в обычном C-классе. Буквально на сантиметр с лишним. Почему? Они сохранили довольно длинный капот, что редкость для электрокара. Как видите, это сделано ради дизайна, аэродинамики и того самого огромного багажника. Есть еще Mercedes CLA на другой платформе. У него передняя часть заметно короче, но это другой сегмент. А здесь они хотели во что бы то ни стало сохранить элегантный облик C-класса. Эта модель построена на той же платформе, что и Mercedes GLC EQ. И что интересно, они больше не используют суббренд EQ в названии. Они возвращаются к традиционным именам, так что теперь это просто электрический C-класс или C-класс Electric, как вам удобнее. Что касается колес, доступны варианты от 18 до 20 дюймов. И вот эти 20-дюймовые действительно самые большие из возможных. Здесь еще больше черных акцентов, нижняя часть, верхняя, корпуса зеркал. В данном случае пакет Night Package уже включен, так как это версия MG Line Plus. Вы можете варьировать внешний вид по своему вкусу. И посмотрите на эту вытянутую линию крыши. У классического C-класса переход в этой части был бы более выраженным, ступенчатым. Здесь же силуэт сглажен. Снова ради аэродинамики. Машина обещает быть очень обтекаемой. Официальный коэффициент лобового сопротивления на день съемок еще не объявлен, но выглядит все очень эффективно. В чем-то даже напоминает купе. Сзади машина немного напоминает EQS или EQE, что-то в этом духе. И здесь такая же черная панель, как у GLC EQ. Честно говоря, я не самый большой фанат этого решения с черной глянцевой вставкой. Внутри фонарей снова россыпь крошечных звезд, тот же фирменный почерк. Мне кажется, дизайн был бы более вне времени, если бы использовали больше этого красивого цвета кузова. А вы что об этом думаете? И вот что мы можем показать вам уже сейчас. Скоро разберем все замеры и прочее. Но уже видно, здесь классический отдельный багажник седана. Посмотрим, дождемся ли мы когда-нибудь версии в кузове универсал, T-модель. BMW тоже выбрали классический силуэт седана, но при этом уже подтвердили версию Touring для своей тройки.
Нижняя часть снова в черном глянце, все из-за пакета Night Package версии AMG Line Plus. И еще с AMG Line Plus вы получаете вот этот дополнительный черный спойлер сверху. В базовой комплектации его нет. Честно говоря, для аэродинамики это, вероятно, не самое лучшее решение. Лючок зарядки здесь со стороны пассажира, и характеристики тут схожи с электрическим GLC. 11 кВт переменного тока в базе или 22 кВт как опция. А для быстрой зарядки пиковая мощность составляет 330 кВт. По крайней мере, это официальные данные, но GLC на практике выдавал и 350-355 кВт, пусть и на короткое время, после чего мощность, конечно, снижалась. Это означает зарядку с 10 до 80% за 22 минуты в оптимальных условиях для батареи полезной емкостью 94,5 кВт-часа. И если вдуматься, это та же батарея, что у GLC EQ на платформе MB.EA. То есть GLC EQ и электрический C-класс делят одну архитектуру. Более крупные модели будут на других платформах, а компактная MMA для CLA предложит выбор между электричеством и ДВС. Версии C-класса с двигателем внутреннего сгорания на этой же архитектуре не будет. На данный момент бензиновые и дизельные C-классы будут выпускаться параллельно с этой моделью. А там посмотрим, возможно их ждет какой-нибудь рестайлинг. У BMW стратегия иная. Они готовят глубоко обновленную третью серию с ДВС, которая будет выглядеть в точности как электрическая i3, хотя технически они построены на разных платформах. Что ж, будет крайне интересно понаблюдать за развитием событий у обоих брендов. Что касается батареи электрического C-класса, она меньше, чем у BMW i3, где используется 108,7 кВт-часа. Однако здесь есть преимущество в динамике. Разгон занимает всего 4 секунды. Электрический C400 – 4 секунды с 0 до сотни, по одному электромотору на каждой оси. И, внимание, двухступенчатая трансмиссия. Обычно ради экономии переход на вторую передачу происходит уже на 70 км в час, но если вы выжимаете в пол с 0 до сотни, электроника позволяет остаться на первой передаче до самой отметки 100 км в час. У BMW всего одна передача, поэтому они не такие быстрые. Мы ожидаем около 4,7 секунды для i3. Для сравнения, кроссовер iX3 делает это за 4,9, в то время как GLC EQ быстрее 4,3 секунды. Итак, весьма любопытно. У Mercedes батарея меньше, но в разгоне он быстрее. Посмотрим, что там с запасом хода и эффективностью. Если прикинуть реальный запас хода, то можно рассчитывать минимум на 500 км, 300 миль, причем даже при бодрой езде по трассе. Официальные цифры, конечно, гораздо выше, но всегда полезнее ориентироваться на реальные показатели. Еще пара важных технологических моментов. Во-первых, здесь есть DC-DC преобразователь для 400-вольтовой зарядки. В зависимости от рынка это будет либо база, либо опция. И во-вторых, в отличие от BMW 3, здесь в качестве опции доступна пневмоподвеска. Причем она идет в пакете с подруливающей задней осью. Колеса поворачиваются на 4,5 градуса в противоположную сторону от передних. Это эксклюзивная опция, которая сделает ход машины еще мягче. Как видите, у этих конкурентов BMW i3 и электрического C-класса расставлены разные акценты. Будет крайне любопытно сравнить их в деле на дороге совсем скоро. Что касается интерьера. Вот ключ. Он компактный и уже знакомый. Когда вы отпираете машину или подходите с системой Keyless Go, вот так выезжают дверные ручки за подлицо, в базе ручки будут классическими. Но тогда не будет функции Keyless Go, придется каждый раз нажимать кнопку на ключе. Если хотите бесключевой доступ, нужны именно такие. В выдвинутом состоянии они по-прежнему имеют механический привод. Впрочем, для китайского рынка они, вероятно, ставят стандартные ручки в базе, и, возможно, позже это коснется и других рынков, посмотрим. Внутри дверные карты полностью отделаны качественной искусственной кожей с приятной текстурой. Здесь 4 рычажка стеклоподъемников, напомню, у CLA их всего 2. А здесь полноценные 4. В карманах дверей жесткий пластик, но по крайней мере на дне есть резиновое покрытие. Опционально доступна аудиосистема Burmester. И еще один момент, который я хочу вам показать сейчас. Сработает? Да, вот. Спереди стоят многослойные стекла, триплекс. Я специально уточнил этот вопрос. Мне подтвердили, что для передних дверей это стандартное оснащение, а что сзади? Давайте проверим. Кстати, зажигание здесь включается рычагом на рулевой колонке справа.
Давайте теперь взглянем на заднее окно. Вот так. Потому что здесь триплекса быть не должно. Нет, оно, довольно толстое. Реально толстое, слушайте. В смысле, само стекло массивное, но то, что спереди двойной стеклопакет идет в базе, это уже хорошо. И давайте сразу посмотрим на контурную подсветку. Я сейчас выставил фиолетовый цвет, чтобы он гармонировал с кузовом. Сделано красиво. И кнопки регулировки сидений снова получили отдачу. В отличие от некоторых предыдущих моделей, они теперь немного двигаются при нажатии. А теперь рулевое колесо. Перфорация по бокам, стиль MG Line, две спицы и, внимание, настоящие физические кнопки на руле. Могу только поаплодировать им за это. Они прислушались к нашим отзывам и мнению клиентов. Справа, например, управление громкостью. И, кстати, этот руль выполнен из материалов без использования кожи животных. Разницу не увидеть и не почувствовать. Он очень мягкий и качественный. За это тоже отдельный лайк. Вы можете выбрать такой вариант в конфигураторе, и вероятно скоро он станет стандартным. Вы здесь ничего не теряете, только выигрываете. Сиденье – это спортивное кресло. Микрофибра по центру, искусственная кожа по бокам. Качество отличное, особенно микрофибра, очень приятная. И выглядят они потрясающе с этими интегрированными подголовниками. Их тоже можно регулировать, я покажу это, когда сяду в машину. Также доступны комфортные сиденья без такой выраженной поддержки в плечах. Однако глубина посадки, или как говорят у нас в Германии Ansichtshöhe, должна быть одинаковой и для спортивных, и для комфортных кресел. Я специально уточнил этот момент. Насколько важно для вас наличие физических кнопок на руле по сравнению с сенсорными панелями. Да, сидеть здесь вполне комфортно. С регулировками все в порядке, руль ходит вверх-вниз, на себя от себя. Хват отличный, размер в самый раз. И повторюсь, материал очень-очень мягкий. Мне нравится эта перфорация по бокам. Лепестки за рулем здесь не для переключения передач, а для управления рекуперацией. А передачи выбираются вот этим рычагом справа. Там же, где паркинг и кнопка зажигания. Управление минимум. Можно немного отодвинуться назад, найти удобное положение. И чуть позже я подробнее расскажу про место над головой, когда пересяду на другую сторону. А теперь взгляните на кокпит абсолютно нового электрического C-класса. Отсюда контурная подсветка видна еще лучше. Давайте попробуем ее немного изменить. Мне нравятся предустановленные цветовые схемы, но можно настроить и однотонные цвета под себя. В общем, тут все зависит от того, какая атмосфера вам ближе. А вот и Hyperscreen. По сути, это панель, которая тянется через все торпедо. Но имейте в виду, это не база. В стандарте вы получаете 3 отдельных экрана под общим стеклом. Это называется MBUX Superscreen. Причем в базе третий экран, пассажирский, служит просто для фоновых картинок. За доплату он становится функциональным, как здесь. И уже как опция к опции идет этот огромный 39-дюймовый сплошной Hyperscreen. С одной стороны интерьер напоминает GLC-Q, но посадка здесь совсем другая. Под другим углом. Тут та же разница, что между i3 и iX3. Здесь вы сидите заметно ниже. В кроссовере вы будто сидите на сиденье, а в седане в нем. Хотя кресла такие же, как в GLC-Q, ощущения другие. Там я бы сидел вот так, а здесь это классическая низкая позиция седана. Высоким людям может будет чуть менее комфортно, зато посадка более спортивная. Вы ближе к земле и лучше чувствуете машину. Еще один момент, выбор всегда за вами. Что касается места над головой, при моем росте 189 см, 6 футов 2 дюйма, запас до этой фиксированной стеклянной крыши остается приличным. О, а это круто! Я могу выдвинуть солнцезащитную шторку еще дальше. Отличная функция, она до сих пор есть не у всех. Так что за это определенно плюс. А теперь посмотрите на эти эффектные дефлекторы обдува. Слышите, какой приятный звук при нажатии? Они регулируются во всех направлениях, а боковые выполнены в фирменном турбинном стиле и тоже классно кликают. Доступны разные варианты декора. Можно выбрать такой спортивный карбоновый стиль, а можно заказать отделку деревом. Бардачок здесь крошечный, но открывается очень плавно. Ниже расположены 2 индукционные зарядки, и они с вентиляцией. Это выглядит круто и явно солиднее тех панелей, что были раньше. Также здесь есть настоящие горячие клавиши, например, кнопка для перевода экрана в режим чистки, автопарковщик и кнопка Dynamic Select. С ее помощью можно выбирать режимы вождения, если, конечно, включить салонную электронику.
Подстаканники здесь адаптивны лишь наполовину. Так что тяжелые или высокие бутылки они могут держать не очень плотно. Далее типичный для Mercedes раздельный подлокотник. Внутри есть место для вещей, но разъемов для зарядки там нет. Они вынесены в нише чуть впереди под консолью. Здесь у нас... Так, а где второй разъем? Его почти не видно. А, вот да. Два порта USB-C. Интересно, в CLA есть такая любопытная деталь. Я чувствую это отверстие снизу, где... Секундочку. Нет, здесь не за что зацепиться. В CLA, как вы знаете, можно пропустить кабель насквозь, и это ощущается снизу. Но здесь сверху все иначе. Да, очень любопытно, довольно специфическое решение. В целом, качество сборки здесь на очень достойном уровне. Акцент явно сделан на технологии, все эти экраны и прочее. Проекционный дисплей также доступен как опция, вон там виден его блок. Передняя панель качественно отделана и, еще раз подчеркну, они наконец-то внедрили высококлассные веганские материалы. Они доказывают, что вы ничего не теряете в плане качества или долговечности. Все сделано на совесть, и вы можете легко выбрать этот вариант в конфигураторе. Теперь взгляд с места водителя. Здесь у нас лепестки, которые отвечают за настройки рекуперации и цифровые приборы. Обратите внимание на этот классный переход между панелью приборов и общим экраном. Раньше было иначе, но теперь, когда вы открываете, например, спутниковую карту или режим ассистентов, виден этот плавный эффект затухания. В обычных режимах со спидометром этот эффект пропадает, но само решение очень качественное. На приборке сейчас 600 км запаса хода, 370 миль. Это то, чего, пожалуй, реально достичь при спокойной езде. Но даже если выжать 500 км, 300 миль, это все равно отличный результат для высоких скоростей на автобане. Вдалеке виднеется проекция на лобовое стекло, а перед нами основной блок мультимедиа. Система работает на удивление шустро. Разрешение отличное, картинка сочная. Разумеется, Android Auto и Apple CarPlay на борту. Акустика Burmester – это просто нечто, очень высокий уровень. Можно выбрать режим PO для акустической музыки или вот этот интенсивный пресет. Он идеален для электроники, бас там что надо. Еще один момент, который мне не очень нравится. Как и у многих других производителей, управление климатом теперь... О, кстати, посмотрите, снова этот визуальный эффект, когда я меняю температуру. Все управление на экране. Важно отметить, подогрев сидений и руля вынесены на первый уровень меню. Это удобно. Не нужно никуда проваливаться. Нажал и видите, что подогрев руля активирован и остается, выключаю, и он тут же гаснет. По крайней мере, не нужно копаться во вложенных меню. А вот здесь кнопка для деактивации этого навязчивого предупреждения превышения скорости, которое теперь обязательно в ES. Кстати, его можно отключить еще проще. Зажмите кнопку громкости на руле на пару секунд, и система умолкнет. Переходим на задний ряд. Здесь верхняя часть дверей тоже получила приятную отделку из текстурированной искусственной кожи. Снова видим динамики Burmester, хотя в нижней части дверей уже доминирует жесткий пластик. На заднем диване предусмотрены крепления изофикс на обоих крайних местах. Обивка из плотной качественной микрофибры продолжается и здесь. В центре массивный подлокотник. В нем спрятаны держатель для телефона и те самые адаптивные подстаканники. А чуть глубже еще два разъема USB-C для пассажиров. И вот мы подошли к главному вопросу. Как этот седан ощущается в сравнении с кроссовером? Что ж, сидеть здесь можно, но разница с GLC Q очевидна. Если я, как высокий человек, сам сажусь за собой, то места для коленей тут заметно меньше, чем GLC. И здесь мы видим вечную проблему электрических седанов. Батарею нужно куда-то деть, но при этом хочется сохранить низкий силуэт. Низкая посадка, говорите? Ну-ну. В итоге мои ступни оказываются довольно высоко. У машин с ДВС в полу обычно есть так называемые гаражи для ног, выемки в блоке батарей. Но здесь пол абсолютно ровный и высокий. Это не самое комфортное положение для долгой поездки. Кроме того, из-за широких боковых валиков в сиденье левой стороне тела становится тесновато. Вы и сами видите. Боковая поддержка здесь очень мощная. С другой стороны, по крайней мере, вы точно не вылетите из кресла, если водитель решит проверить те самые 4 секунды до сотни. Для обычной полноприводной версии C400 это очень быстро. Итак, задний ряд, скажем прямо, здесь не в приоритете. Места над головой хватает только благодаря стеклянной крыше. Жить можно, но если вам нужен настоящий комфорт сзади,
Ваш выбор — это все-таки кроссовер. Приятная интеграция подсветки, и это крыша. Знаете, здесь вы никогда не получите обычную глухую металлическую крышу. У BMW 3 все иначе. Там можно выбрать либо закрытый верх, либо панорамное стекло. Здесь же только стекло и точка. Но у вас есть два варианта. Первый — это... Вот, посмотрите, эффект молочного стекла. PDLC. Оно становится матовым, создавая уютную атмосферу и убирая лишние блики. Важно понимать, а термальный фильтр, защита от жары, встроен в стекло по умолчанию. Берете вы эту опцию или нет? Матирование — это вопрос дизайна и комфорта для глаз. На нагрев салона оно не влияет. Хотя, честно говоря, обычная железная крыша все равно изолировала бы тепло лучше. Я могу снова сделать стекло прозрачным, но посмотрите на эти звезды. Или может мне снова включить эффект шторки? Ведь это и есть вторая опция. 162 крошечные звезды, которые светятся в тон выбранной контурной подсветки. Это фишка именно для этой стеклянной крыши. Какой вариант выбрали бы вы? Или вы все же предпочли бы классическую металлическую крышу, без всякого стекла для электрического C-класса? Пишите в комментариях. А теперь к багажнику. Его объем 470 литров. Нажимаем на логотип Mercedes и крышка открывается. Смотрите, обычный дорожный чемодан легко помещается сюда вертикально. Ширина между колесными арками немного ограничена. Около 94 см, 37 дюймов, но в остальной части багажник заметно шире. Длина приличная, 1 метр и 7 см, 42 дюйма. Глубина, высота составляет 48 см. А под полом, посмотрите-ка, там еще куча места. Туда легко можно закинуть кабели или что-то еще. Довольно внушительный отсек. Это очень крутая деталь, которой Mercedes всегда уделяет много внимания. Функция дистанционного откидывания спинок. Вот так? Да, иногда приходится немного подтолкнуть. Как видите, я воспользовался своей верной палкой. Итоговая длина багажника со сложными сиденьями 1 метр 85 сантиметров, 73 дюйма. Возможно, этот пластиковый стык выглядит не идеально, но зато переход получается вполне солидным, без огромных ступенек. В целом пространство очень функциональное, разделение спинок 40-20-40. Тут придраться не к чему, согласны? Безусловно, то, что мы сегодня увидели, впечатляет. Что по ценам? Эта версия с большой батареей и полным приводом, как здесь, должна стартовать в Европе с отметки чуть менее 70 тысяч евро. Если добавить хороших опций, цена вырастет до 80 тысяч евро. А если упаковать ее под завязку всеми этими фишками, о, посмотрите. Аж листья с деревьев посыпались от таких цифр. Так вот, в топовом исполнении цена может уйти и за 90 тысяч евро. Машина совсем не дешевая и будет ощутимо дороже, чем новый Mercedes CLA. У этого C-класса батареи примерно на 10 кВт больше, но если смотреть на соотношение цена-качество, то CLA в этом плане выглядит более выгодным предложением. Впрочем, выбирая C-класс, вы получаете более традиционный, я бы сказал, статусный дизайн. В нем больше этой классической мерседесовской эстетики, хотя это, конечно, вопрос личных предпочтений. И мне безумно интересно, как он покажет себя на фоне новой BMW 3 Neue класса. Настало время для небольшого авторского комментария и серьезного сравнения. BMW 3 против электрического C-класса. Именно поэтому я сейчас выгляжу чуть официальней. Даже накинул пиджак, потому что здесь на побережье стало свежо. Ветер прилично разгулялся на этой платформе. Но посмотрите, как красиво здесь, в окрестностях Фару, в Португалии. Море на заднем плане – это всегда потрясающие декорации для обзора. Если честно, дизайн – это всегда вопрос вкуса. Но я просто в восторге от этой передней части. Видите решетку? Когда становится чуть темнее, диодная подсветка проявляется во всей красе. Я бы, пожалуй, выбрал вариант с классической хромированной окантовкой, а не с темным хромом. Если не заказывать Night Package, то доступен яркий блестящий хром. Он выглядит очень солидно. Мне кажется, такой облик машине очень идет. В нем чувствуется легкий ретро-стиль, отсылка к классическим Mercedes прошлых лет, но в современной интерпретации. Здорово, что они ушли от этого обмыленного дизайна EQ-серии. Да, и от того самого названия EQ, как отдельного бренда, они тоже отказываются. Теперь это просто C-класс с технологией EQ. И такой подход и в плане дизайна, и в плане нейминга работает на ура. Конечно, длинный капот – это хорошо для багажника спереди, франко. Но это неизбежно крадет место у пассажиров сзади.
Зато с точки зрения пропорций машина выглядит намного лучше. Знаете, мне морда этого Mercedes нравится даже больше, чем у новой i3. По крайней мере, спереди он выглядит эффектнее. С кормой ситуация иная. Я считаю, что седан выглядит лучше, когда у него есть классический ступенчатый силуэт. Но я понимаю, инженерам пришлось его растянуть, чтобы добиться идеальной аэродинамики. Признаюсь, я небольшой фанат этой сплошной черной панели сзади. Мой вердикт по экстерьеру таков. Спереди мне больше нравится электрический C-класс, а вот сзади BMW i3. Что касается интерьера. Тут оба хороши, но подходы разные. Электрический C-класс кричит: смотрите, сколько у нас экранов, ставя во главу угла огромный хайперскрин. В BMW i3 пошли другим путем. Они не стали забивать все пространство дисплеями, а внедрили Panoramic Vision. Это когда основные данные проецируются на всю ширину нижней части лобового стекла. BMW старается быть более прогрессивным и минималистичным в деталях. Мне нравятся оба варианта, каждый по-своему. И я бы сказал, что сиденья BMW i3 немного выигрывают в плане комфорта. У них чуть больше глубина посадки, да и сами они пошире. Сиденья в Mercedes, особенно спортивные, ощущаются более плотными и жесткими. Но опять же, если сравнивать спорт-кресла i3 с нашими, они тоже будут жестковаты. Так что тут важно быть честным. Нужно сравнивать комфорт с комфортом, а спорт со спортом. И вот тогда разрыв сокращается. Хотя BMW все равно дает чуть больше простора и мягкости. Это такие первые нюансы, которые бросаются в глаза. При этом Mercedes быстрее в разгоне. 4 секунды против примерно 4,7 у конкурента. Все благодаря концепции двухступенчатой трансмиссии. Но если для вас важнее запас хода, то давайте посчитаем. Так, 108,7 минус 94,5 кВт-часа. Йонас, ты же у нас лучше считаешь, какой там получается разрыв? Да, Йонас качает головой, мол, не силёный в математике. Но разрыв 14 кВт-часов 108,7 против 94,5 это серьезно. Это целая пропасть для электромобилей одного класса. Нам еще предстоит проверить их реальную эффективность, но если ваша цель максимально длинный перегон без остановок, у BMW 3 явно будет преимущество за счет объема батареи. Я с нетерпением жду возможности провести полноценные тесты обеих машин, чтобы понять, как они ведут себя на дороге. У Mercedes есть свой козырь – пневмоподвеска и подруливающая задняя ось, которую BMW для i3 не предлагает. С другой стороны, базовая подвеска BMW всегда была эталонной, а их новая система Smooth Stop – это нечто. Машина останавливается настолько плавно, что вы даже не чувствуете самого момента фиксации колес. Плюс BMW сейчас кажется чуть более продвинутой в плане ассистентов водителя. Понимаете, у каждого из них свои нюансы. Но одно можно сказать наверняка, за последние годы немецкие автопроизводители, возможно, что-то и упустили. Но сейчас они определенно вернулись в игру. И это касается как BMW, так и Mercedes. Особенно здесь, в сегменте среднеразмерных седанов.